Привет всем! У нас уже, наверное, ставшая постоянной рубрикой товары с AliExpress. И у нас вот появился такой вот будильничек, который можно посмотреть. Не знаю, может кто-то и не пользуется, да, наверное, не кто-то, а, наверное, большинство людей уже не пользуются будильником. Все ставят будильник, если нужно, на сотовом телефоне, но, не знаю, мне как-то по привычке больше удобно все-таки использовать будильник. Более удобно, чем телефон в этом плане для меня. Чем интересен этот будильник? Необычный будильник, он у нас выполнен в виде зеркала. Просто зеркало. И у него есть два разъема USB, чтобы можно было, сам будильничек работает от сети, не от батарейки. Сейчас покажу. Это у нас идет питание самого будильника и два разъема, чтобы подключать телефоны на зарядку. Ну, пока не забыл, скажу сразу, что я проверил. Если сам будильник запитать от блока питания Quick Charge 3.0, я пробовал, отсюда он быструю зарядку не выдает. Просто идет зарядка обычная. То бишь, получается, если вам надо быстро зарядить телефон, как обычно, комплектный провод, комплектный блок питания, если, конечно, у вас не iPhone или не последний Samsung, в котором и на этого счастья нас лишили, блин. Получается просто медленно. Мне кажется, какой сценарий, в принципе, использования самый идеальный будет. Этот будильник стоит где-то рядом с кроватью на тумбочке. Через этот разъем подключена беспроводная зарядка, блинчик, на которой вы ставите телефон на зарядку именно на долгое время, на ночь, там не на ночь, ну даже на день, если надолго положили и ушли. И как бы вот это будет нормально, при учете того, тем более, что нормальные, ну не дешевые беспроводные зарядки, они сами отключаются во время того, когда вы их не используете. И только в тот момент, когда вы телефон ложите на нее, он включается, эта зарядка. Поэтому, мне кажется, самый идеальный сценарий. А именно, чтобы втыкать сюда напрямую провод и заряжать телефон, мне кажется, это так себе. Ну ладно. Так, это я сказал, исполнение у нас сверху ничего, снизу ничего, сзади у нас динамики можно повесить. На стенку подножка довольно-таки удобная, в принципе, стоит нормально, ему хватает этой подножки. И у нас отсек батарейки, но эта батарейка, часы на них не работают, на этой батарейке. Это батарейка у нас вот, модель батарейки указана прямо на самом корпусе часов. Они, получается, эти мне и понравились, что электричество выключили, время не сбивается. То бишь дадут свет, за счет этой батарейки время у нас остается на месте. Здесь у нас что? Здесь получается у нас все органы управления. Кнопка, которая переключает все функции. Включаем, выключаем сам будильник. Эта кнопка меняет яркость экрана. У него два режима, очень яркий и менее яркий режим, о нем тоже чуть-чуть попозже скажу. И кнопка, которая выше, ниже любое значение выбирает при нажатии кнопки мод. Ну, то бишь вперед-назад устанавливаем время, будильник, дату и все остальное. Тут также все это есть. Насчет вот этого режима наименьшей яркости. Они, собака, очень яркие. Прям очень яркие, даже в малом режиме. Поэтому я пленку вот эту не стал отклеивать. Я хочу взять автомобильная пленка тонировочная, вырезать с нее кусочек, эту отклеить и наклеить сверху. А на сайте еще интересно, вот пишет у нас товарищ из Китая, что как бы уберите, пожалуйста, эту пленку, будто они гораздо ярче. Фиг его знает, кому они должны быть гораздо ярче, но это мега ярко, прям вот супер ярко, уже ярче некуда. Поэтому не знаю, я считаю, что надо все-таки какую-нибудь тонировочная пленочка проклеить, и будет прям нормально. Поэтому потом это сделаю. Что еще я хотел сказать? Блок зарядки, думаю, опять же, про блок зарядки, который подключается к часам. Видите, какой шнур здесь, это все. Вот это комплектно. Самого блока зарядки нет. В комплекте есть вот такой шнур. Ну, шнур довольно-таки длинный, мне кажется, метр, даже метр с чем-то. Получается, вот это у нас разъемы подключаем. И попробую, сейчас покажу с USB. В принципе, мало напряжения. Я думаю, если вы не используете как для зарядки, то можно вообще блок питания маленький подключить. Вот время не сбилось, время сразу включилось при подключении. Я подумал, что так как я буду использовать в любом случае от них пользовать какую-нибудь или беспроводную зарядку, поэтому я подключил просто обычный блок питания на 5 вольт 2 ампера, чтобы как бы
что-то было напряжение по боля. Опять же повторюсь, что быструю зарядку не поддерживает как таковую, поэтому смысла нет там никакой блок питания Power Delivery подключать, Quick Charge, никакого смысла нет, поэтому как бы как-то так. Ссылку я добавлю вниз на часы, где я брал, но они шли очень долго, получается 2 с лишним месяца, и цена прям, не знаю, ну сильно изменилась. Я их за 750 рублей заказывал, но, блин, сейчас они стоят гораздо больше. Сейчас скажу вот на данный момент, это на момент записи, это 1.03.21 год, сейчас скажу поточнее, сколько они стоят. Они стоят уже 913 рублей практически, это уже со скидками, со всей ерундой. Ну как бы, блин, уже к 1000 подходят, я не знаю, если они за 1000 перевалят. Пока написано бесплатная, конечно, доставка, но вот эту доставку добавить, тогда уже не очень интересно будет в плане цены и функциональности устройства. А так как бы, в принципе, мне кажется, довольно удобно, громкие, есть позиции, изменяет с 5 до 1 громкость будильника, в принципе, тоже неплохо, так как на всю громкость можно не только проснуться, а еще и сердце прихватить с утра. Так что все, всем спасибо, ссылка будет внизу. Все, до свидания.